В заводской конфигурации у Forerunner довольно слабые характеристики. И это, в общем-то, касается любой, даже самой навороченной версии. У меня вариант TRD Offroad Premium. По внедорожному фаршу он почти эквивалентен варианту TRD Pro, за исключением разве что разницы в амортизаторах. И знаете, как внедорожник он все равно никакой. Не, я не спорю, на бумаге его характеристики выглядят весьма-весьма внушительно. Там рамная конструкция, подключаемый полный привод, блокировка заднего дифференциала, атрак, внедорожные режимы, понижайка, 4-литровый движок на 6 цилиндров и 270 лошадей. Ну, вроде бы все вообще круто. И я купился на эти бумажные характеристики. Самым большим разочарованием для меня стала внедорожная геометрия Forerunner. Как я говорил в отдельном видео о его недостатках, реальный дорожный просвет оказался всего лишь 19 сантиметров. Он скреб брюхом даже на обычных грунтовках с маломальски прокатанной колеей. В общем, было ясно, что меня ожидает совсем недешевый процесс по доведению его характеристик хотя бы до минимального уровня, позволяющего ездить по каменистым тропам, которыми изобилует юго-запад США, по которому мы и путешествуем на этом Forerunner. Цены в этом видео будут указаны американские. Первым делом я купил силовую защиту порогов. Изначально мой TRD Offroad Premium шел с фейковыми силовыми порогами. Не знаю, как они называются по-русски. В английском языке их называют Nerf Bars. Если кто-то знаком с названием этих штук в русском языке, дайте знать, а я пока буду называть их по-английски. Эти Nerf Bars могут выглядеть довольно брутально, но реально они не дают никакой защиты. Они сделаны из какого-то чахлого дюраля и крепятся не к раме, а к кузову машины. Если сесть этими Nerf Bars на камень, то труба просто сомнется и еще вдобавок погнет кузов под порогом. А эти дурацкие ступеньки только уменьшают и без того слабый дорожный просвет и увеличивают вероятность зацепиться ими за что-нибудь. Короче, Nerf Bars я снял буквально на следующий день после покупки машины и продал их кому-то, кого не волновали вышеперечисленные проблемы. А на замену им я купил силовую защиту порогов фирмы RCI Offroad. Казалось бы, чего там той защиты, по 2 железные трубы с каждой стороны. Однако в американских реалиях это стоит почти ровно $1000. Поскольку гаража у меня нет, устанавливал я их прямо на стоянке перед офисом. Следующим этапом была установка защиты под днищу. Та же самая ситуация. На бумаге вроде бы у Forerunner стандартно есть защита двигателя, но реально эта жестянка чуть толще консервной банки и прикрывает она только картер. Полноценный набор, включающий в себя защиту двигателя, трансмиссии и раздатки от той же фирмы RCI Offroad, обошелся в $900. Тут могут быть варианты: либо сталь 5 мм, либо 6-мм алюминий. Я выбрал алюминий по 2 причинам. Не надо заморачиваться защитой от коррозии и значительно меньший вес. Борьба с весом — это, кстати, отдельный головняк для Forerunner. Алюминиевый набор весит 30 кг против 50 стального. Лазить под машиной на общественной парковке мне не хотелось, поэтому я пошел сдаваться в автомастерскую. Хотя на обычное техобслуживание я езжу к официалам, но все внедорожные модификации я делаю в мастерской, специализирующейся именно на том, что они переделывают и доводят Lexus и Toyota. Они приняли меня с распростертыми объятиями и сказали, что установка защиты обойдется мне в $400. Цены, как я уже сказал, калифорнийские. Что получается? 1000 на пороге, еще 900 на днище и установка 400. В сумме уже $2300. Идем дальше. Подвеска. Самый больной вопрос стоковых моделей, кроме TRD Pro, на которых стоит подвеска Fox. Я пришел к выводу, что Fox мне не нужен. Поколебавшись между Old Man Emu и Bilstein, я остановился на Bilstein 6112 спереди и Bilstein 5160 с отдельным резервуаром сзади. Плюс усиленные пружины как наперед, так и назад. Мне сделали лифт на 5 см спереди и примерно на 3 см сзади. Амортизаторы, пружины и всякие мелочи стоили 2500. И установка еще $1000. После всех этих модификаций мой TRD Offroad Premium приобрел более-менее приемлемый для внедорожника просвет 25 см по защите двигателя. Это почти идеально совпадает с нижней точкой заднего моста. То есть
Весь дорожный просвет от головы до хвоста теперь честные 25 сантиметров. Я, наверное, сделаю отдельное видео со сравнением, как выглядела машина со старой подвеской и как с новой. В мастерской я обсуждал вопрос о том, можно ли лифтануть еще выше. Они сказали, что для этого понадобится ставить афтермаркетный верхний рычаг. Пока что это вопрос чисто теоретический, и я, пожалуй, не вижу в этом необходимости. Да и минусы такого решения уже начинают играть роль. Углы шурсов будут задраны, что увеличит износ в условиях обычной дорожной эксплуатации. Ход подвески будет более ограничен теперь уже в нижней части. В общем, пока что остановлюсь на том, что есть. Хотя эти бельштайны позволяют поднять еще выше без какой-либо замены самих амортизаторов. Итак, только эти самые обязательные модификации, без которых внедорожник не может считаться внедорожником, обошлись мне почти в $6000. Следующая проблема, ограничивающая геометрическую проходимость форанеров, это передний бампер. А как минимум тот участок бампера, который закрывает фронтальную часть переднего колеса. Я понимаю, что это сделано для аэродинамики, экономии топлива, но результат таков, что передним колесом невозможно подъехать ни к какому маломальски серьезному препятствию. Самое простое решение – сделать вырезы напротив колес и оставить основную часть бампера как есть. На американских ресурсах это называют Viper Cut, от слова Viper – гадюка. Он придает такой более хищный змеиный вид, открывающий передние колеса у машины. Но обычно одним Viper Cut'ом не ограничиваются и все равно обрезают передний бампер, устанавливая минималистичный силовой, как минимум минималистичный силовой бампер с буксировочными проушинами, соединенными с рамой. Например, C4 Fabrication делает вот такой вполне симпатичный комплект из бампера и Viper Cut'а. Я поначалу подумывал о Viper Cut с минималистичным бампером, но в итоге решился на полный силовой бампер. В случае полной замены встает еще одна проблема – вес. Кстати, это очень характерный момент, о котором я не знал, когда покупал Forerunner. Я знал, что придется делать какие-то модификации, но не ожидал, что это все компромиссы, тянущие за собой какие-то дополнительные проблемы. И самый главный компромисс, и самая главная проблема почти любой модификации – это вес. Полный силовой бампер – это огромный кусок железа, опирающийся исключительно на переднюю подвеску. Да, даже минималистический бампер – это все равно железная конструкция, весящая десятки килограмм. И я долго шерстил американские сайты, не решаясь на такой большой шаг. И однажды на форумах я наткнулся на фирму, которая делает гибридные алюминиево-стальные бамперы. Backwoods Adventure Mods. В итоге именно их я и выбрал. Здесь все основные части выполнены из алюминия, а корзина, держащая лебедку и буксировочные проушины, стальная. В результате вес всей конструкции 40 килограммов, что, кстати, даже меньше веса минималистического стального бампера с Viper Cut'ом. Здесь я говорю о весе без лебедки, которая, конечно, сама тоже по себе нифига не пушинка. Доступ к лебедке у такого бампера неудобный. То есть переключатель лебедки еще кое-как можно влезть рукой, а чтобы подключить проводной кабель управления, надо какую-то вообще невообразимую эквилибристику делать тут руками. Я, кстати, смог подключить рукой. Другой альтернативный вариант — это открыть капот, отщелкнуть эти заклепки и залезть под крышку, вот эту прикрывающую радиатор, и тогда можно получить доступ к этой крышке лебедки, где можно подключать кабель. Ну, в общем-то, у Варнов есть беспроводной пульт для управления лебедкой, поэтому проблема не очень большая. И это не специфично для моей гибридной конструкции, как я понимаю, а это особенности любого бампера для форанеров, потому что лебедку приходится прятать куда-то далеко под радиатор. Ну, выглядит, скажем так, очень на любителя. Если в заводской конфигурации мой Forerunner выглядел как какой-то бегемот с огромной тяжелой мордой, то теперь он похож на какого-то крокодила на маленьких ножках. Но то, что это улучшило геометрическую проходимость, это, конечно, несомненно.
Для примера можно взглянуть на угол приближения к одному и тому же препятствию до модификации и после того, как я установил этот бампер. Итак, полный комплект из гибридного бампера с лебедкой на 10 тысяч фунтов обошелся почти в $3000. За установку я заплатил $1800, что в сумме составило почти $5000 со всеми налогами и сборами. Получается, что все модификации в сумме на сегодняшний день стоят почти $11 тысяч, из которых $7-8 тысяч это непосредственно детали и железяки, а остальное оплата за установки. По цене это уже сравнялось с TRD Pro. В предыдущих видео я говорил, что TRD Pro не стоит своих денег, и сейчас это наглядно показано. За цену, сравнимую с TRD Pro, я получил аналогичную подвеску, улучшенную силовую защиту по всему днищу и порогам, улучшенную геометрию по переднему бамперу и лебедку. И совсем не жалею, что я не взял TRD Pro. Но это также приблизило общую цену к стоимости Ford Bronco в топовой конфигурации на тот момент. Я даже не говорю о Raptor. Я имею в виду обычный Bronco с пакетом Sasquatch и 35-дюймовыми колесами. И вот тут у меня возникает сомнение, что я сделал правильный выбор. Если бы я знал, сколько придется вложить в машину для дополнительных модификаций и какие компромиссы это за собой повлечет, я бы почти наверняка выбрал Бронко. И на этом и в этом мои самые большие сожаления. Forerunner мне не нравился тогда, когда я его покупал, но я надеялся, что модификациями я доведу его до того уровня, который бы меня устраивал. И сейчас, после того, как я вложил в него больше $10 тысяч, он мне по-прежнему не нравится. И я убеждаюсь, что сделал ошибку, вместо Toyota надо было брать Bronco со скватчем. Какие мои дальнейшие планы? Как минимум поставить шины большего диаметра. Сейчас стоят стандартные шины 265-70-17, которые относятся к классу размеров 31,5 дюйма. Есть места, куда я хотел бы поехать, и там прямо говорится, что для того, чтобы туда попасть, нужны шины 33 или 34 дюйма. То есть следующей обязательной модификацией будут шины. И, скорее всего, замена колесных дисков. Это все снова и снова упирается в деньги. Потому что если увеличивать диаметр шин, то это отдельный проект, большой и дорогостоящий. У меня на канале есть видео с тестированием Forerunner на разгон до сотни в заводской конфигурации. В ближайшее время я планирую сравнить, сколько понадобится времени на разгон до сотни со всем этим железом, которое я на него навесил. И также я хочу сравнить, насколько изменился расход топлива. И конечно, надо поставить его на весы и сравнить реальный вес до и после данных модификаций. Но об этом в следующих видео. В общем, я буду держать вас в курсе. Оставайтесь на связи. До следующих встреч.